своих других талантов открыла себе страсть к живописи в 2016 году. И вы можете посмотреть, что вся галерея, 3 зала заполнена ее работами. И, как вы видите, Настя очень любит море. Я рада вас всех здесь видеть. Большое спасибо, что вы пришли. Накопилось настолько много творческой энергии, которую я не могла реализовать, и я ее выплеснула на холсты. Я родилась у моря, детство мое прошло у моря, море очень люблю. Я каждый месяц возвращаюсь в Одессу к морю, а если я скучаю по морю, тоскую, то и не могу улететь, убежать туда сейчас же, то, конечно, я беру кисть и творю. Здесь представлены работы разные, которые создавались на одном дыхании, над которыми я страдала, можно сказать. Каждая работа — это своя история, я пропустила через себя. Вам сподобалось? Молодці! Приходьте ще! Спасибо.